Так. Итак, это у нас получается второй подкаст на канале. Первый у нас подкаст проходил с человеком, который создавал хоррор-игру Рамаран. И вот сейчас у нас совершенно другая тема. Это Fantasy Fest. Большое мероприятие проходило у нас в городе Якутске, в парке культуры и отдыха. Это довольно большое место. И, в общем, здравствуй, Николай. Привет. Здравствуй, ага. Здравствуй. Так, ну давай потихоньку начнем знакомиться там и так далее. Чё? Хорошо. Давай-ка вот насчет того вообще, как ты пришел к тому, что вот нужно сделать этот самый Fantasy Fest и все в таком духе. Вот, короче, я вот узнавал, увидел вообще то, что это у тебя второй Fantasy Fest, да? Ну, строго говоря, это уже третий. Третий. Просто я там прочитал вот как раз-таки в той статье по этому, как его, в телеграм-канале «Не Москва», по-моему, да? Там говорилось, что все началось с тусовки для своих, там, для игроков ДНД. И, в общем, как вот вообще к этому пришел? Что вообще вдохновило к тому, чтобы сделать вот Fantasy Fest? Ну, в городе, получается, есть достаточно большое количество настольных игроков. Еще раз вот. Кстати, напомни, меня зовут Николай. И это большая тусовка как раз настольщиков, заинтересованная как раз в всяких разных играх, обменом опыта, как раз свободным времяпровождением. И я являюсь, получается, данжен-мастером, гейм-мастером, получается, в настольной игре «Подземелье драконов» Dungeons and Dragons, которую мы вот со своими друзьями играем уже больше 5 лет, да. Понял. И мы с ними постоянно играем по выходным, и если сначала это в основном были просто игры, то в какой-то момент, получается, достаточно близко с ними подружились, определенное время общения, интересы. И мы как-то начали просто после игры со своими друзьями, вот как раз с которыми играем, обсуждать. Вот было бы такое, получается, мероприятие, фестиваль для своих, вот была бы такая тусовка, вот такое бы мероприятие, где можно было бы именно вот почувствовать этот дух авантюризма, приключений, путешествий, вот окунуться. И там, получается, нас в этом плане в прошлом году, как раз мы об этом когда задумались, очень сильно поддержал Гид-кафе, ее хозяин Захаров, и предложил, вот давайте на нашей базе на Чкалова 18 устроим такое мероприятие. Я такой подумал, хорошо, говорю. С друзьями пообщался, там со знакомыми, в общей группе, где мы сидим, тоже пообщались, и решили, давайте вот устроим небольшую тусовку, так сказать, для своих там, с небольшим конкурсом косплея, с наградами, с активностями. И вот. Один из, получается, знакомых, это Петров Вадим, он оказался знаком с реконструкторами. Там, получается, еще один мой товарищ оказался знаком с активными студентами, которые составляют как раз общее, в основное ядро волонтерского движения, с которым тоже вот нашли общий язык, там переговорили, и, потратив определенную сумму, я вот как раз вышеуказанный Петров Вадим и еще один мой товарищ Гуляев Алексей устроили двухдневный праздник, там 31 мая и 1 июня на День защиты детей. В прошлом году вот Чкалова 18. Что там мы там? Да, ожидали человек, 30, 50, там сильно не тратились, и, соответственно, ожидали не очень большого количества людей. И там, получается, как раз по знакомству нас вывели на мост, платформу, которая помогла нам тоже с реализацией билетов, и в назначенный день у нас началось хождение. Такой 5 человек, отлично, потом 10 своих пришли, потом мамы с детьми пришли. А в это время с нами там еще девушка-организатор была, Степанова Софья,
которая как раз организовала торговцев и очень сильно нас выручила, она такая говорит, я уверена, будет больше. Я такая, ладно. И в какой-то момент, получается, где-то к обеду дня, как раз вот первого дня в конце мая, нас там уже набралось человек больше 100, Ни которые хрена себе. были заинтересованы в нашем мероприятии, да. Пришли в образах, были семейные люди, дети, мамы. И всем было очень весело. М, И вот наше, да, небольшое камерное уютное мероприятие стало достаточно большим мероприятием. То есть в гик-кафе в бар пришли 100 человек, да? Да, там за Ну, 2 дня, конечно, но там в первый день больше 100, и на второй день тоже так же. ничего Потому что себе. мы там реализовывали билеты отдельно по дням и отдельно, получается, на 2 дня. Ну, 2 дня дешевле был, и там у нас так как особой политики не было, мы там не включали скидки, не скидки, просто вот билет на один день столько-то, билет на второй день столько-то. То есть сразу же, типа, в первый же Fantasy Fest решили продавать билеты, да? Да, ну потому что у нас все равно там какие-то расходы были, те же самые, Ага. допустим, денежные призы, которые мы как раз М, подсмотрели у Якота Гикфеста, и мгм, поняли, что это очень хорошая такая важная тема, которая очень сильно мотивирует людей. мгм. Но там, так как мы люди были простые, не очень в этом разбирающиеся, мы там набрали первых попавшихся знакомых, которые согласились выступить судьями. Первое, второе, третье место. У нас там ни дипломов, ни сертификатов, ничего не было. А, Просто деньгами дарили. И Ага. около 10 участников было на месте. Мы такие, что? А там Да. конкурсы, получается, вот косплейные были, да, типа? Да, косплей был, вот опять же стрельба из лука, мечи. Что там еще у нас? Там какие-то, получается, настольные игры. И как Погоди, раз я вообще сессии не по ДНД. представляю. А как это вы из лука стреляете? Типа в самом кафе, что ли? Или там как-то на улице выходили там, стреляли? Нет, там получается, да, Макс Захаров разрешил нам использовать не только само здание Чкалова 18, там еще прилегающую территорию, где мы как раз расположились рыцари и Челзона. И Мгм. там еще стоял достаточно большой гараж, шириной А, 4 метров, длиной 10 метров. И вот м, там как раз, тем более, луки были безопасны с мягкими, поэтому они там спокойно стреляли. Ничего И себе. вот мы поняли, когда, да, мы там вот единственный фест, на котором мы как раз чутка заработали сверху, Мгм. это вот как раз первое Чкалово было. А, Потом, получается, мы провели опрос, и люди говорили, вот было бы масштабнее, на свежем воздухе и так далее. И вот там уже в Вердель-парке сделали, где пришло около уже 500 человек, но там уже мы более гибко делали трансфер и так далее. Ну и, соответственно, расходов было больше. Там, конечно, мы в минус ушли, мгм. но мы остались довольны тем, что людям понравилось. Люди шли, и именно и за нами начал закрепляться именно слава, что ли, там, не знаю, Ну, уже люди как правильно начали сказать. знать, да. Да, М. да, в соцсетях именно говорить о том, что вот именно семейный праздник именно с полным погружением, что они могли купить просто билет, и Да. внутри все, что проходит, да, получали, так сказать, условно бесплатно. М, Да, блин, еще призы. Понял. А вообще, какие вот решения стали переломными для того, чтобы вот так вот масштабироваться? Ну, то есть, что вообще повлияло на то, что вдруг из предполагаемых 20-30 пришли сотни человек? Типа, как это получилось так? Ну, Ну, если вот, на мой взгляд, да. ага, на мой взгляд, в прошлом году фестивалей вот таких праздников было гораздо кратно меньше. Ага. В этом году, возможно, да, люди почуяли, не знаю, или там в связи с тем, что как раз юбилейная дата у нас как раз 80 лет Великой Победы. М, Может, из-за этого в этом году в городе очень много мероприятий стало. Но в прошлом м, году как раз в связи с этим было туговато, и люди именно что писали, и некоторые обращались к нам, типа, а вы будете делать, а вам можно писать насчет предложений и так далее. Ну и плюс, опять же, там очень много наших знакомых, которые говорили, ой, классно сделали, круто было, давайте еще и так далее. Ну, м, людям понравился именно формат такого праздника. м. Да, прикольно. Ну, еще, скорее всего, как ну, после коронавирусное вот это вот настроение, как бы, считай, побольше погулять там прочее, каких-то позитивных этих мероприятий, типа, не хватало людям, мне кажется. Есть такое, а? В этом плане Но, мы как раз ориентировались на Икота Гикфест и на наш национальный праздник игр, когда люди вот именно выходили на свежий воздух, так сказать, на натуру и чувствовали единение, опять же, и ощущение другой реальности. И вот мы как раз со своим праздником пытаемся изо всех сил
каждый раз это ощущение им подарить, когда вот дети могут окунуться М, в те же самые сказки, или взрослые могут вспомнить свое, так сказать, детство. Понял. Ну да. А вот эти вот, кстати, вот, ну, маркетинговые же какие-то вот действия же проводились именно с тем, что вот, например, ролики показывали там на большом экране в стадиона, там еще вот ТРК Туймада, они как-то повлияли вообще или как думаешь? Ну, я думаю, что да, потому что, конечно, парк сам по себе достаточно проходное место, но, скажем правду, мы расположились достаточно глубоко, и туда Ага. любой желающий, в принципе, прийти не сможет 10 минут по жаре топать-то. И А, плюс в прошлом году, получается, проанализировав наши ошибки как раз и поняв, где наши, получается, слабые места, я обратился к фрилансеру, маркетологу. мгм, Это очень хороший парень, опытный, и, в принципе, он сказал, что я могу за определенную сумму тебе вести, но мгм. тебе надо будет заложить сам бюджет, и мне зарплату платить. Я такой посмотрел свой дырявый карман, такой, ой, а можно консультацию? И он такой, да, могу, раз в неделю давай встречаться, 1 час 3000 рублей. И вот он мне как раз накидал общую стратегию, где куда тратить и что да как делать. М, Так что если бы в прошлом году в Верделе у нас там 1015 было всего лишь на рекламу, то в этом году около 100 тысяч вышло. Ну и я думаю, это как раз позволило увеличить охват и узнаваемость. мгм. Потому что, опять же, некоторые наши постоянные посетители такие, вау, а я вас на телевизоре видел, там такой, о, на нон-стопе вас показывали. Раздача, получается, листовок в этом плане очень сильно нам выручили, помогли. Понял. Наши, получается, товарищи, друзья. А ты, получается, вообще к организации Fantasy Fest ты пришел только лишь из-за того, что ты ну, в течение 5 лет проводил вот эти вот, получается, ДНД посиделки в роли гейммастера. Ну, сразу как бы как организатор в роли на протяжении вот 5 лет сидел. И вот именно из-за этого, да, как-то вот, ну, уверенность в создании такого масштабного мероприятия у тебя было? Или у тебя, может, другой какой-то бэкграунд имеется в этом плане? В Ну, организационной. да, ну, во-первых, я, получается, как раз очень люблю читать. С детства, получается, любил читать русские народные сказки. Вот наши, Мгм. получается, книги по мотивам, получается, Олнхо. Ага. Опять же, сказочный фэнтези, Властелин колец и так далее. И, в принципе, с детства я был очень сильно заинтересован в этом. Плюс, получается, в отрочестве я играл в компьютерные игры, опять же, Dragon Age, Divinity и прочие игры, как раз такой подходящий, Мгм. так сказать, атмосферой. Ну и плюс потом, получается, это все, конечно, как моя мечта, все копилось во мне, но оно смогло выстрелить именно тогда, когда вот я в свое время работал в одной бюджетной организации, как раз организация мероприятий, как раз А, именно патриотического характера. Да, а. и там я, получается, работал 2-3 года, и там определенный, получается, руку набил, понял, получается, организационные моменты, Мгм, мгм. поднаторел в некоторых вопросах, ну и плюс благодаря этому и своим познаниям я как раз, и благодаря поддержке, опять же, своих друзей и товарищей, которые составляют организаторское крыло, так сказать, наших мероприятий, я понял, Да. что, в принципе, нам это по силам, мы это можем. Особенно если мы проводили опросы, люди хотели, люди желали, люди ждали. М, Прикольно. Да, все это вместе как раз вот и вылилось Ну, прям в все организацию. сложилось, да, и получилось. Да, ну, да, так уж получилось очень удачно, так сказать. Да. Ну, как бы то ни было, ты, кстати, помнится, в телеграм-канале по Fantasy Fest писал, что, ну, не все было гладко, там, может, сможешь поделиться какими-то, ну, одним или двумя трудностями, вот, ошибками вот в этом году, что вообще вот было и чему это вас научило вообще? Ну, считай, Ну, типа, да, да. несмотря на то, что мы вот растем каждый год, стараемся улучшаться, есть некоторые моменты, которые, честно скажу, со своей точки зрения, Угу. я мог бы сделать лучше, но из-за того, что, получается, понадеялся или недостаточно внимания уделил, из-за этого моменты как раз провалились. Это, во-первых, получается, самый главный провал, который я считаю, это вот отсутствие фудкортов и туалетов. А, Но, жесть, понял, да, понял. положа честно, да, руку на сердце, могу сказать, что мы и с теми, и с другими старались по максимуму отработать. Там как Ага. раз вот товарищ Аисин
Нашел в городе, который занимается как раз уличными туалетами. Ты, наверное, их видел, синие кабинки Ну-ну-ну. стояли на улицах. Там. Ну, С фотография, ними по-моему, договорились. что-то было, да. Да, устно договорились вроде как. Письмо написали. Угу. Что-то тишина. Физически пришел, а там сказали, что нет, так не получится. И мы начали искать в суматохе. За неделю, это еще в понедельник нам сказали. Туда обратились, сюда обратились. Угу. Мы уже хотели вообще чуть ли не в парке копать ямы для этого. Ну, Администрация блин. такая по рукам такая, нельзя, успокойся, тихо. Администрация запретила, да, такие моменты. Да, ну, сами понимаете, парк это Да. уже, получается, наше городское достояние, как Да. раз национальный парк, там по себе место отдыха как раз и бережного отношения к нашей природе. Угу. Поэтому они в этом плане очень строго соблюдают сохранность там. Нельзя копать, нельзя выкапывать, нельзя сыры разжигать и так далее. Ну, я их понимаю, они правы. И второй вопрос, это вот с спортами. Угу. Мы обращались к некоторым магазинам, спортам, которые, да, сказали, хорошо, мы придем, Ага. и, типа, нам интересно, мы желаем, мы можем, а потом буквально за пару дней такие, извиняюсь, мы тут рассчитали производственные мощности, не придем. Или другие сказали, что нам, типа, сказали, что мы слишком сильно распыляемся, типа, мы решили отдать приоритет другому ключе. Один момент вообще, получается, который обещал, и так и не вышел на связь. И, к счастью, хорошо, что мы хоть клубнику в шоколаде нашли, они нас очень сильно выручили. И плюс получается, мороженщики, которые на велосипедах, сладкий лед или вкусный лед, как-то так, они нас тоже очень сильно выручили, плюс парни сами по себе оказались очень харизматичными. Прикольно. Как раз, к счастью, нам повезло, там погода хорошая была, 25 градусов стояла, жара, поэтому все с нетерпением как раз поедали мороженое, но опять же были очень много замечаний, я признаюсь, объективных и правильных о том, что нормальной еды не хватало. Да. Ну да, кстати, я что-то вот об этом даже не подумал, о том, что там, ну, такие проблемы могут быть. Что-то в последнюю очередь даже как-то. А вообще, чтобы в последующем такого не было, ну, имеется в виду, вот фудкорты вот вдруг взяли, не пришли и вообще прокинули, хотя вроде как изначально договорились. Вот что думаешь, там в последующем как-то их надо, какой-то договор составлять или еще что? Вот я не понимаю. Да, нет, ты в этом плане прав, да, нам надо договор составлять. Просто в этом году мы относительно, да, я же говорю, это наш косяк, относительно легкомысленно к этому отнеслись, и такие, мне сказали, хорошо, придем, и я такой, хорошо, что может быть не так? В следующий раз в этом плане, да, надо более строже, и, как бы грустно не звучало, более бюрократично к этому относиться. Ну да. Вот договор, определенную сумму получить от них, чтобы они уже точно, опять же, потому что прихоти некоторых, получается, как раз фудкортов, которые не смогли прийти по тем или иным причинам, как раз обошлись относительно серьезными репутационными рисками для нас конкретно, для меня, для наших друзей, организаторов и для самого мероприятия, о том, что вот мы не позаботились о самом базовом потребности людей. Так что люди в этом плане, да, правы. Ну вот ребята согласны с тем, что, да, типа, отсутствие туалетов слегка огорчило, и вообще мороженщики были топ. Они очень мило общались с посетителями, говорят. Вот, получается, мороженщиков в следующий Fantasy Fest обязательно надо звать. Да, они сами такие уже, зови, когда. Номера есть, обратимся. Прекрасно. А чем они занимались? Они что, прям в костюмах были или как там? Нет, они не были в костюмах, но у них как раз вот эти как маленькие велосипедики, спереди, получается, большая емкость металлическая для мороженого. Вот они поэтому на этих велосипедах прям с утра до вечера колесили по всей территории, такой, угощайтесь. Ничего себе. Понял. Да, в какой-то момент, получается, у нас там на мячах успели подраться, пофоткаться, здесь средневековые танцы, мастер-класс потанцевали. В общем, показали себя очень активными, да, молодыми людьми, очень сильно выручили нас как по атмосфере, так и в борьбе, так сказать, с жарой. Ну, слушай, это прям хорошая идея. Может, типа таких же, людей звать, которые вот так же будут перемещаться с едой, но уже другой, то есть
прям на этом, на велосипеде? Ну, можно, конечно, но там, опять же, свои нюансы есть, М, потому что мобильный холодильник это очень сложно, а если без холодильника, то еда испортится и невозможно будет неправильно людям давать испорченные продукты. м. Ну, Но в я этом в имею в виду следующем году мы не... попробуем, да, найти. Ага. Ага. Ну, я имел в виду не мороженое, а Ага. что-нибудь другое, чтобы там, не знаю даже, что могли бы... То есть также вот такой же, типа, человек на велосипеде, но уже раздающий там, допустим, ну там, хот-доги какие-нибудь там и так далее, там, что-нибудь такое. Ну, опять же говорю, если будут предложения, почему бы нет? Сами М, постараемся поискать. В ну, этом плане у нас очень сильно ограничиваемся как раз местом проведения. Это мгм, должно быть закрытое место, вот парк нам показал. Это должно быть именно с лесом, с инфраструктурой, с электричеством. В идеале, конечно, со столами, с этими, и с шатрами, с укрытиями. Ну и плюс, м, чтобы была возможность, если что, поставить своих наших людей. ну, Под эти все характеристики попадающих очень мало. Ну и плюс самое главное, чтобы это было в шаговой доступности. м. А каких-то случайных там нежелательных гостей не было вообще? Типа, ну, в этом плане каких проблем не было? Ну, как-то вот меня, короче, вот спрашивали на тему Мгм. там, были ли какие-то моменты, что, ну, нужна была охрана и вообще была ли она, типа, все-таки такое мероприятие в том, Ну, да. охрана это вот именно указано в правилах проведения мероприятий, и как раз мы должны по закону предупреждать МВД, Ага. получается, о проводимых мероприятиях, массовых мероприятиях на улице за Угу. 15 дней, самое раннее, самое позднее, за 10 дней. И вот одно из главных требований это как раз наличие охраны. Будет ситуация, не будет ситуации, в любом случае, ну, для обеспечения правопорядка как раз и предотвращения всяких разных эксцессов, в которых, как ты сказал, неприятных ситуаций, как раз нужна и такие охрана. В этом году, получается, да, 6 охранников было, ну, было и было. Самое главное, получается, они людям не мешали, сами получили удовольствие. Ну, Прикольно. почему бы нет? Опять же, людям было самим спокойнее, что вот есть охрана, форма, лицензированные сотрудники, которые вот как раз знают свое дело. Угу. В этом плане, да, мы пытаемся все наши мероприятия провести максимально открыто и в правовом поле. Мы Ну, предупреждаем, готовим документы, со всеми желательно вот пытаемся оформить в бумажном понял. варианте какие-нибудь договоренности. Ну, кроме вот редких случаев. Понял. Вот ты еще, кстати, писал о том, что, ну, профессиональный подход, там, ну, вот спонсоры, партнеры, вот как их вообще удавалось найти и убеждать их в том, чтобы поддержать Fantasy Fest? И что было Ну, самым сложным в переговорах, да. самое главное, это хорошо, что мы в прошлом году провели. Потому что в этом году, когда я ходил по спонсорам и прочим Ага. знакомым, я мог им хотя бы на документах, на фотах показать о том, что вот такое-то мероприятие было, вот о нас писали, вот М. определенные показатели, что это А, помогало. И во-вторых, получается, я как раз, да, ходил по большим компаниям, по маленьким компаниям мгм, и предлагал сотрудничество. Я им показывал о том, что у нас есть вот определенный маркетинговый план, те же самые, получается, трансляция на видео, мгм, экранах и так далее. Если, типа, мы с ним заключаем договор как спонсоры, мы их упоминаем обязательно, мы со сцены их упоминаем, и в отдельных случаях можем даже разрешить вставать на мероприятие со своим стендом. И вот несколько достаточно больших компаний, как раз это 2GIS, ЕКТ и магазин iRushu Shop, который как раз очень сильно поддерживает как раз молодежь в этих начинаниях, мгм. с радостью согласились. 2GIS А, в этом плане нас, получается, очень сильно выручил, он карту нам отрисовал, он там нам да-да. призы предоставил, да. В 2GIS вот как раз дубль указал данные. Мгм. Афиша ЕКТ позволила рекламу провести на их базе совершенно бесплатно. А, Опять же, призы предоставили очень, мгм. да, интересные. Ну и плюс, получается, через их систему как раз мы реализовывали билеты. Прикольно. Айра. А Да, ты, Айраш и вот шоп. а ты Да, вот эти вообще вот просто. переговоры просто сам вот прям лично ходил, да? С ними Да, уже. да, да. Я там, получается, в этом году мы прям с февраля начали готовиться, и
с февраля буквально я начал потихоньку ходить, письма отправлять и так далее. В Мгм. этом плане человек настырный, и в одних случаях это помогало, в других не очень. Да. Не попробуешь, не узнаешь. Ну вот тебе пишут, что ты молодец, Николай. Спасибо, Да. стараюсь. Да. Вот. Ну, вообще, ну, ты по-любому вот всем этим практически, ну, не один, конечно, занимался. Но, наверное, организация такого масштаба, ну, вообще требует команды, поэтому кто у тебя в команде? Как вот роли распределялись вообще вот, между Ну, вами? И смотри, много ли да. волонтеров вообще было еще? Ну, смотрите, у нас 7 организаторов главных, Ага. которые как раз каждый выполнял свою роль. Мгм. Во-первых, это опять же я там, получается, как раз вот вел бюрократию, там, смет расходов и так далее. Мгм. Петров Вадим, который, да, сам по себе дизайнер, художник как раз. И он взял на себя организацию квестов, которые все, наверное, запомнили. Он там нашел друзей, знакомых, как раз, которые там помогли ему стоять на месте. И плюс он, Ага. получается, занялся, да, как раз дизайном, афишами, прочим, печатью, полиграфией. В этом Мгм. плане, кстати, спасибо, ты очень сильно нас выручил, прям совсем жестко, сильно Да. выручил, прям разгрузил. Ну да, я Вадим такой, Вадиму надо ему помогал помочь, там с надо... полиграфией этой. Ну, я вообще вижу, что он, типа, как-то это вообще, ну, что-то много чего делает и так далее. Он все эти вот эти значки Fantasy Fest, он мне рассказывал в этом, в баре гильдии о том, что он их сам сидит и, короче, на станке их, ну, плющит, короче, делает их вручную. Я такой, блин, подумал, блин, капец, да давай я тебе помогу как-нибудь. Что-нибудь есть там, да, закинь мне какие-нибудь работы. И такой, да, обращается ко мне, там, закидывал. Надеюсь, да, не зря все было. Разгрузил, надеюсь, хорошенько. Да, очень, очень сильно выручили, ага. Так, Ага. что еще? У нас идем дальше, получается, как раз... Вот Гуляев Аисен как раз, тот Мгм. парень, получается, он занимался переговорами насчет шатров, которые все, наверное, видели. Он нашел вот клубнику в шоколаде, как А, раз вел насчет переговоров электричества и так далее. м, Так, дальше идет, получается, моя супруга, Балана Садан, она сильно выручила, благодаря тому, что как раз она взяла на себя очень большой объем работы. Это и освещение, как раз она вот договаривалась с фотографами, видеографами, сама находила. а, Помогала в общей организации, да, в общей организации. мгм. Так, потом идет, получается, Степанова Софья, это вот как раз самое главное по торговцам. Она в этом плане, и несмотря на то, что называется как будто главное по торговцам, занималась вообще входной зоной, у нас, получается, местами продвигала, призы нам выбивала среди участников, и опять же, очень сильно старалась для блага наших как раз участников, которых торговцами являлись сами, М, чтобы как раз было, мгм. что сказать. В прошлом году, так, что еще? Так, у нас еще, получается, девушка была, Арманова Нюргияна как раз. Арманова Тамара Нюргуновна, она как раз активный косплеер, который участвует очень сильно А, в косплее жизни Якутска, да. И она в этом году как раз, мы ее попросили помощи именно как выйти на связь с организатора, чтобы она... Нет, не только косплеерами? выйти, она вообще... А, Нет, она вот организовала, вот, договорилась с судьями, нашла, а, получается, да, образы, референсы как раз, по каким критериям будет, очень сильно нас выручила. мгм. Также, получается, Дмитриева Анна, она как раз занималась за общим украшением, это вот музыка, внешний вид, это вот ленточки, входная зона и прочее, это вот благодаря ей все было красиво украшено. А, Она нас тоже выручает, и она чуть ли не с самого первого феста с нами. Ну и самый последний, но не самый, конечно, не по значению. Юлия Ксенофонтова, это вот ответственная за волонтеров была. мгм. Она с нами тоже, получается, с самого Чкалова она с нами проходила самые страшные моменты, самые интересные моменты. Она как раз договаривалась с волонтерами, она искала их, она инструктировала, и огромная ей благодарность за то, что она там постоянно нам помогает в этом плане. Сама она девушка очень опытная, как раз была ответственной по волонтерам среди, Мгм. получается, среди молодежи вот, в Хатон Фесте, в Рейве, Гикфесте. А, Поэтому я считаю, да, что у нас команда достаточно большая, сильная.
Мгм. И каждый занимался своей деятельностью и максимально ответственно и эффективно пытался подойти к своему вопросу, к сфере, которой отвечал. Так что если где-то какие-то промахи, то это, скорее всего, с моей стороны. Где-то не доглядел, где-то не досмотрел, не дорассказал. М, А волонтеров много было, да? Ну, то есть вот люди, которые вот прям просто помогали там с чем такими, может, Ну, развешивать там всякое да, такое, да. у нас 13 волонтеров было, и помимо них еще, вот опять же, друзья, товарищи, получается, Вадима, которые как раз тоже бесплатно помогали за А, счет, ну, для создания общего настроения. ага. Мы там в парке, получается, каждый раз мы с этим волонтером бегаем, мы прям очень рано приходим. Мгм. На Чкалово, получается, мы там совсем с 6-7 утра приходили, чтобы готовить место. В Рдель-парке тоже мы в субботу, в прошлом году как раз в Рдель-парке, когда делали, в субботу там какое-то мероприятие было, и нам разрешили только в воскресенье с утра приехать. И мы прям за несколько часов все это облагородили. В этом году, получается, в парке нам в субботу разрешили, но в субботу мы очень много постарались украсить, сделали сцену, и в воскресенье еще помогали. Ну и плюс А, после мероприятий таскали и готовили. С субботы, получается. Там, то есть, вот, например, те же охранники прям, ну, ночевали, да, получается, со всей этой темой, Нет, или у нас как? охранники на само мероприятие приходили, Ага. а так, помимо этого же, у парка самого были охранники, которые как раз занимались Ну, да-да-да. охраной мероприятия. Да, охраной самого парка. И вот они Ну-ну-ну. как раз приходили, следили. В этом плане, М, да, парк очень безопасный. Прикольно. Понял. Ну, вот ты говорил о том, что у каждого была своя роль, и они как бы, скорее всего, ну, каждый там как-то выбирал, какие активности будут, там прочее. А были ли какие-то идеи, которые, ну, не удалось реализовать? Может, ребята поделились с тобой что-то вот интересное, но не смогли реализовать? Ну, таких моментов, да, было. Мы вот как раз пытались оградительными лентами, опять же, всю территорию закрыть, опять же. Мы делали, мы пытались, некоторые там были постоянно посетители парка, которые к этому очень неодобрительно отнеслись. Все-таки общественное пространство, несмотря на то, что мы его в аренду взяли. Что А, там еще? У Вадима было очень много идей, как развить именно квест, но опять же, чисто из-за того, что времени не хватило, мгм. он не смог все вовремя в срок реализовать. Я должен был, говорю, вот найти больше фудкортов, больше спонсоров. Но опять же, по тем или иным причинам все эти сорвалось. М, Помимо этого, получается, да, как раз вот с моей супругой Анной как раз полностью отработали по декору и украшениям, все прям чувствовали вот эту атмосферу. И единственный минус, мы, конечно, были рады своей сцене, но мы хотели еще ее сделать более масштабной, более основательной. Ну, м. физических материалов не хватило, а аренда у нас там сколько? От 80 до 150 тысяч рублей самая простая сцена была. Нифига себе. Да. Блин, Ну и плюс, дорого. получается, да, Ага. да, у нас там очень много в этом плане расходов было. Технику заплати, аппаратуре заплати, вот некоторым партнерам, которые пришли, им тоже заплати, М, аренду заплати, охране заплати. Да. Да, понял. Хорошо, спасибо. Так, а вот что лично для тебя вообще было вот самым ярким и самым запоминающим моментом вот фестиваля этого года? Ну, вот прям ты такой вот это вот увидел, например, и такой, да, на того стоило, такой вот прям. Да, ну, я, во-первых, посмотрел, Ага. так сказать, рядом со сценой, прям по центру, и я смотрел, и очень много счастливых людей увидел, которые именно в костюмах пришли, семейные люди, которые вот, были М, именно с нашими браслетами, с нашими билетами, увидел взрослых людей, которые ходили именно с квестами, благодаря Вадиму, и такой, хочу выполнить, хочу посмотреть. Когда я дошел, получается, до Chillzone, увидел очень наших, получается, наших как раз вот партнеров, это Федерация Го, Ага. и вижу, что у них столы заполнены, люди с интересом смотрят. Опять же, наши друзья, получается, с общества комикс-мании, которые сидели, играли, о чем-то обсуждали с людьми. Мне это вот прям очень сильно понравилось. М, Именно вот. Я понимаю, что именно в такой момент, что людям понравилось, участники не жалеют, торговцев, допустим, продажи идут, и все прям, ну, захвачены общим Ну, блин, атмосферой классно праздника. это, да. Да, ну, в такие моменты я прям чувствую, что вот, несмотря на наши косяки, мы делаем что-то правильно и есть к чему стремиться. Блин, ну это прекрасно. М.
Ну вот, кстати... это, об этом потом, наверное, спрошу. Ну вот, кстати, вот про Федерацию ГОТ. Вот сказал вот Александр Федоров, да, вот сказал, что фэнтези популярно, и потому что позволяет отвлечься от быта, да. Ну вот ты вот с Ага. этим скорее согласен, да, вот по большей части. И какую Да, я главную полностью потребность разделяю. закрывает фэнтези фест для гостей? Вот по-твоему, как ты думаешь? Какая главная потребность закрывает за собой? Во-первых, для семейных людей это как раз возможность совместного отдыха именно с семьей, когда они могут выйти в необычное место всей семьей и просто насладиться атмосферой. Мгм. Для взрослых людей, допустим, одиноких или каких-то людей есть, которые на работе очень сильно заняты, и у Мгм. которых очень мало свободного времени, они вот именно на праздник приходят и прям за ощущением этого праздника, этих приключений, как раз, когда все в детстве было непонятно, скрыто за тайной, которые надо было узнать, и вот они за праздник приходят за этим. Молодежь мне нравится тем, что вот как раз они, думаю, приходят именно за ощущением единства, когда вот видят, что очень много получается людей, которые разделяют их интересы, Мгм. которые занимаются общим любимым делом. О том, что получается, они видят, что творчество развивается, и они к этому тоже имеют отношение. И за счет Мгм. как раз этого чувства единства как раз для молодежи очень сильно, очень много влияет. Да. Ну, в общем, для семьи это укрепить связь между, так сказать, в семье, там, с детьми, а для одиноких людей найти, так сказать, других людей. В Ну, общем, да, найти отдушину и найти людей, которых, да, мгм, по своим интересам, так сказать. Ну и молодежи, опять же, возможность самовыразиться и мгм. приобщиться к общему творчеству. Ну, прекрасно, прикольно. А вот ты говорил, что там много семей было, там детей, да, и вообще вот как вот удается вот балансировать типа между интересами, так сказать, вот хардкорных фенов, типа вот одиноких людей, и семейной аудиторией. Вот, по-моему, там был какой-то клоун Тоши, да, вот вообще. Вот прямо В этом сознательный выбор. плане, да. Ага. Как В это этом все плане, вот? да, нам, получается, да, к счастью, нас, опять же, мы в этом плане очень сильно готовились. Мгм. И в этом году мы решили, что да, в прошлом году у нас именно для маленьких детей, как раз для семейного отдыха, недостаточно много развлечений было и занятий, Мгм. как по мне. Поэтому мы в этом году, получается, решили вот выйти на семейную аудиторию, как раз нашли отличного парня, Евгений, который как раз занимался развлечением детей в Ага. образе клоуна Тоши. Мы с ним договорились, узнали, какой у него ценник, что он предлагает, Мгм. посовещались, и я решил, что, в принципе, для семейного отдыха самое то. Плюс к нам вышли, получается, Мгм. молодые люди, заинтересованные, которые говорят, давайте мы вам стенд поставим по бродячему цирку, мы там все организуем, дайте нам уголок, и мы такие, Мгм. спасибо, мы вас так долго ждали. Ну и плюс отдельно, получается, мы там, да, Ага. прошерстив просторы якутского интернета, нашли парня, который занимается как раз оказанием услуг на всяких разных мероприятиях. Мгм. Мы посмотрели, там у него, конечно, были фаер-шоу, живые статуи. Но сами М. понимаете, живые статуи слишком статичны, а фаер-шоу слишком опасно. Ну да, лес, как Поэтому, бы. да, и Ага. поэтому мы вот вышли на связь именно по как раз ходулям, жонглерам. М. И да, и за счет этого как раз, опять же, думаю, маленький плюс. В интернете мы как раз искали, что может быть связано именно со сказкой, с фэнтези и так далее. И Мгм. нашли вот именно гончарное искусство. А. И как раз в городе мы, прошерстив несколько, да, студий, нашли студию творчества, Мгм. творческую студию Топтал, которая как раз занимается керамическими изделиями. С ними договорились о цене, договорились о услугах, и вот они тоже прошли. И да, куча маленьких детей как раз тоже с увлечением делали свои поделки именно из керамики, которые высыхали. Некоторые с собой забрали. М. Блин, прикольно, да. Ну, Да, прям на месте создал себе памятный сувенир о мероприятии. Вообще прикольно. А вот да, все верно. что больше всего удивило вот в реакции гостей? Может, какая-то именно определенная активность стала самой популярной на фестивале? Ну, да, опять же, в этом году мы как раз
начали общаться еще с другим клубом настольных игр. Если раньше нас постоянно в этом плане выручала теория, где как раз проводятся различные виды настольных игр, игр по ДНД, Pathfinder. В этом году мы решили выйти, получается, на другой клуб, который занимается именно тоже настольными играми, уже в мире Warhammer 40 тысяч. Мы с ним поговорили, и к счастью, они решили, да, сказали, что примут участие, за что им я очень сильно благодарен. И вот люди очень сильно заинтересовались именно, получается, новыми играми, это вот настольный Warhammer. А так, обычно люди любят это вот как раз стрельбу из лука. Это именно вот необычно, бесплатно, ходи, стреляй сколько хочешь. Сражение на мечах, получается, с реконструкторами, спортивный клуб Грифон. Вот за всем этим, я думаю, люди, в принципе, да, очень сильно прям зажигаются идеей, интересуются. И ради этого к нам приходят. Ну, блин, конечно, типа фэнтези, это же, ну, хочется пострелять из лука, побить кого-нибудь мечом, ну, это прекрасно вообще. Вот если бы еще магию можно было бы кастовать там где-нибудь, ну, это вообще было бы прикольно. В этом плане, да, мы ведем беседы с некоторыми фокусниками. Надеюсь, в следующем году сможем получить несколько фокусников, чтобы представить их как магов с мастер-классами, возможно. Ну да, было бы прикольно. Так, ну давай про будущее еще поговорим. Про амбиции. Вот, например, в том интервью ты говорил о том, что дальше будет лучше, больше, красочнее, и говорил о сотрудничестве с регионами Хабаровском, Иркутском, Владивостоком. Вот что это вообще может означать? Типа это как фестиваль гастроль или помощь в организации там локальных фестов? Как это будет вообще? Ну, в следующем году максимум, что мы, наверное, будем ожидать, это приход приглашений гостей как раз из ближайших субъектов. Мы с ними как раз опять с Хабаровском переговорили. У меня там несколько заинтересованных людей в Иркутске есть, которые тоже прочли, увидели такой, как можем как-нибудь посотрудничать. Они тоже сами, получается, увлекаются настольными играми, и среди них есть тоже несколько, получается, реконструкторов. Говорят, давай попробуем, придумаем. Если все нормально будет, да, то мы, конечно, бы хотели бы и в других мероприятиях под общим, получается, под общим названием провести, или, получается, опять же, именно как в идеале, конечно, совсем, да, давай помечтаю, какую-нибудь большой тематическую ярмарку на несколько дней с большим количеством гостей. Но мы к этому еще идем, и пока неизвестно, через сколько придем. Вот прям несколько дней это было прикольно, типа встречать, ну как СФ, да, типа встречаешь солнце, там, сидишь у костра, да. Прям партийном таком, практически как ДНД, ну, фэнтезийно так, типа. Было прикольно, это да. Ну, да, потому что мы сами понимаем, что СФ это именно большой праздник, ради которого люди приезжают со всех концов мира. Это то, чем, получается, как раз наша культура и народ славится. И я бы тоже хотел именно для молодежи, для семьи, хотя бы на локальном уровне, региональном, в идеале, конечно, провести такое мероприятие. Люди могли бы приходить, готовиться. Понял. Спасибо. А какие еще вот новые активности и вообще вот какие-то зоны вот мечтаешь добавить? Вот о чем думаешь? Да. Да, ну, в следующем году мы думаем точно, что активности зазонировать. Вот как раз признаюсь по секрету, в этом плане, да, я советуюсь с нейронками. И от одной из нейронок, DeepSeek, я услышал мнение о том, что вот несколько, получается, активностей надо бы зазонировать. Допустим, вот средневековое, западное фэнтези, это луки, рыцари и так далее. Потом, получается, отдельно небольшую зону именно таверны как раз. У меня есть мое сообщество с моими друзьями, которые организовали. Таверна Душного Бихолдера называется. Ну, типа такого таверны, где мы можем, получается, люди сидят, отдыхают, общаются, на столке играют, и вот сессии проводят. Не только по ДНД, и в общем. Ну и плюс отдельные, получается, зоны. Я бы очень сильно хотел, получается, видеть в составе наших развлечений именно какую-то культурную или исторически просветительскую именно по части нашей национальной культуры, нашей национальной истории. И вот если так было бы зазонировано, я вот... Ну, было бы шикарно, да?
В Да, в Диснейленде нет. Диснейленде был? Нет, нет. Ну, может Да, быть, в ну вот. детстве, Ну, там, ну, вообще, в парках, да, типа, да, был в парках развлекательных, ну вот, да, типа, ну, да, ты же знаешь, что там вот они именно вот зазонированы. Типа, там же нету такого, чтобы одно мероприятие транслировалось на все. ну да, да. В этом плане, да, несколько людей нам писали о том, что было бы хорошо, типа, на каждой точке, может, какую-нибудь музыку или какой-нибудь антураж сделать, чтобы именно настроение соответствующее было. Да. И вот тоже я в пример, получается, с таких тематических парков, думаю, вот, там же есть такое вот, типа, зоны каруселек, Мгм. зоны танцев, сцены и так далее. И вот такого надо бы масштабировать и локализовать, я думаю. Ну, чилзона, говорят, еще какая-нибудь. Чтоб там Барт Да, ну сидел вот и чилзону как раз, брянкал. да, да, ну мы чилзону-то в этом году думали, ну, человек на 10-20 пойдет, ну кто же знал, что мы сильно-сильно в этом плане ошибемся. Ну да, люди правы, им нужно место как раз успокоиться, расслабиться, отдохнуть. Ну да, А мы им просто этого не сидеть, дали. лицезреть на окружение и так далее. А то вот походу там вот все время активности проводились, и все, ну, ходили, бегали, и типа негде сесть было, да, получается. Ага. М, Понял. Спасибо. Вот, еще вот ребята писали о том, что вот было бы прикольно сделать карточки для постоянных посетителей, дающие скидки на товары. Ну, какое-нибудь поощрение для постоянных посетителей. Типа, чтобы они чувствовали, как бы, О, отличная идея. Мы там как раз да. со своими переговорим. Любые идеи это хорошо. Угу. И в этом плане, да, нас очень сильно наши посетители мотивируют, потому что они именно могут подсказать такое, о чем мы сами в свое время могли не додуматься или отбросить как мелочь. А для людей, как это важно и интересно. Ну да, ну вот Можно, конечно, да. можно было бы еще, знаешь, как сделать? Типа, сделать какую-нибудь такую поощрительную тему, которая вот держала бы в тонусе вообще заинтересованных в фэнтези-фесте в течение года до следующего фестиваля, там проведением каких-нибудь таких мероприятий, которые бы, допустим, ну, а, так сказать, например, поднимали бы их какой-то статус там до какого-то этого или уровня, или что-то в этом роде. Типа прям, знаешь, в карточках. Может быть, онлайн какого-то составления еще как-нибудь. Или может на Ну, бумажке. может быть, ага. Да, что-нибудь такое. Может быть, ага, потому что мы как раз думали, в этом году мы впервые, да, по совету, опять же, того же самого маркетолога, мы провели серию коллабов с нашими друзьями, заинтересованными людьми на их условиях. Мгм. Там же вот мы им предоставляем программу, а они предоставляют, получается, место или что-нибудь такое. Мгм. Поэтому в этом плане, ну, люди ходят, люди заинтересовались, и я думаю, что это имеет место быть. Опять для того, чтобы как раз обменом мнениями, поддержать общение с людьми. Ну да. И да, мы думаем, коллабу в этом году еще до следующего проводить. Ну и без такого фанатизма, как раньше, там 3-4 коллаба в месяц. Не А, спеша, там раз в месяц, два в месяц, о том, что вот на расслабоне начали ну провести да. там время с друзьями, там поговорить тематически, опять же, настольные игры сыграть простые. Если совсем простые, то это Дженга, карты какой-то, там свинкус, или совсем сложно, там. У меня Да. есть один знакомый друг, который любит играть там в Сумерки, Империи и так далее. Ронбаунд, М, зомбицид. И тоже можно играть. Плюс, опять же, Интересно. нас очень сильно... Да, одна девушка интересовалась о том, что вот надо бы вечер бардов сделать. В этом плане, да. А, Тоже ну очень да, сильно надо бы сделать. кстати, ну я вообще видел много всяких разных мероприятий проводилось. Вот на крыше, да, вот, если не ошибаюсь, проводился вечер бардов или что-то в этом роде. Вот как он прошел вообще? Ну, опять же, из всех наших коллабов мне понравилось это очень сильно. Там, М, получается, мы на все наши коллабы очень сильно, получается, заморачивались и очень много времени и сил отдавали. Опять же, в Ага, некоторых случаях даже еще минусах. ага, И как раз завершением этого, наравне с как раз настольными играми теории, ага, у нас как раз был вечер бардов, который как бы завершал и предварял к нашему мероприятию. Мы договорились с крышей в этом плане, они очень сильно ага. помогли. Я договорился, получается, с не школой вокала, с домом музыкантов, которые предоставили своих людей.
Я поговорил со своим старшим братом, который является судебным артистом, солистом театра Туймада. Нашел, получается, когда-то. Перебрасывался словами с другим солистом театра, Колдезником Егором. Тоже заслуженный артист и солист оперы. И договорившись, мы устроили небольшую программу, которая для людей была абсолютно бесплатна. Приди да послушай. Ничего себе. Да, мало того, что как раз там люди могли послушать как свои хиты, там, допустим, тот же самый Колдезников начинал мероприятие, и он как раз, если память не подводит, исполнял бессмертные хиты, это Вахтанга Кикабидзе и Муслима Магомаева. Потом, получается, да, небольшая игра у нас была интерактивная, с маленькими призами для зрителей. Там все они все захватили, все забрали. Так, потом, получается, дом музыканта. Не школа, сначала не школа вокала была. Они как раз исполнили. Там Кукла колдуна была, Русалка была, песня Трубадура, из фильмов, из сериалов Ведьмака. Заплатить чеканные монеты и так далее. Тематически очень много песен было. И потом медленно перешли к дому музыкантов, которые спели каверы и свои песни. Прикольно. Ну и в конце, получается, как раз завершил, вечер как раз Эдуард Баланов с песней, получается, Элвиса Пресли и Фрэнка Синатры как раз. И я очень сильно, получается, был благодарен всем нашим участникам, потому что все подошли ответственно, никто там не сочковался, пришли вовремя, принесли свои песни, музыку, аранжировку, минусовки и заранее начали готовиться. Все выступали, получается, отлично, что-то говорили. И народ тоже, получается. В самом начале, когда я пришел, я спросил у администратора крыши, типа, сколько столов забронировано? Она говорит, 3. Я помню, что из этих 3 там один из друзей забронировал я. Я такой, а там столиков сколько было там, дай бог не обмануть, так, 6, около 10 столиков, а так сидящих мест было около 40, 50. И когда мероприятие началось, они уже потихоньку начали приходить, и в какой-то момент я смотрю на зал, там человек 50 сидит, и все такой с восторгом, интересом смотрят, слушают. Некоторые приходили и спрашивали, а эта песня еще не была исполнена? Я говорю, нет, ждем. Он такой, хорошо успели. Молодые девушки тоже приходили, услышав свои важные детали, конечно, рано ушли, но я им благодарен, что вообще пришли. Прикольно. Да. Я думаю, это очень хорошо прошло. Опять же, очень много моих товарищей, друзей, которые тоже пришли поддержать, и там парочку человек со своими семьями пришли. Вот надо будет почаще такие вот тогда вот проводить, наверное, мероприятия. То есть вот всякие разные такие вот мероприятия вот потихоньку пробовать и так далее, и что-то вот, может быть, более позитивный отзыв там получит, и его почаще проводить, а то, что вообще ничего, не дает, может, его пореже там, что-нибудь такое. Чисто, чтобы, чтобы поддерживать интерес вообще фестивалю в дальнейшем. А вот ты сам как вот видишь идеальную версию Fantasy Fest, может быть, лет через 3 или 5? В идеале я, конечно, вижу, что это на свежем воздухе. Возможно, палаточный городок с зонированием, именно вот как именно в средневековых сказках, сказаниях, фэнтези, когда стоит небольшой городок, основанный, получается, руками самих гостей, волонтеров, желающих людей, которые пришли, где есть зона, получается, вот большого стола, где можно все вместе сидеть, кушать. Есть, получается, длинный ряд торговцев в тематических нарядах, которые как раз предлагают людям свои товары. Есть, получается, отдельные соревнования для рыцарей, лучников и так далее. С большими призами, с веселыми интересными программами, где можно как утром, получается, посмотреть на телевизор, так и вечером, вот как ты говоришь, собраться у костра, запеть песню, опять же, под гитару. Да. И вот эта атмосфера единения, дружбы и понимание, что все мы вместе, получается, это вот было бы бесценно. Да, было бы прикольно. А может вообще какую-то, типа, новую локацию, типа, имеется в виду, вот, представь, что если бы, вот, допустим, через 3-5 лет у тебя бы появился там собственный, как бы,
чуть ли не парк развлечений зонированный, там, всячески, который открывается раз в год. Ну, такая вот местечко. Но в течение года там проводились бы какие-то такие мероприятия по типу квестов, там прочее, но самые размашистые, типа вот этот вот сам фэнтези фест раз в год бы происходил, где вот все сразу работает, и люди могут там, например, вечерочком вот так вот у костра посидеть. Такое, думаешь, реально будет, типа, сделать? Ну, точно сказать не смогу, насколько это людей заинтересует, но да, я бы хотел именно такое постоянное место, М, где будет постоянное мероприятие, где будут, получается, люди будут знать, что вот обязательно там Fantasy Fest, и помимо этого там можно прийти, опять же, со своими друзьями встретиться, какими-то единомышленниками, что-то вместе поделать. Но опять же, таких мест, которые совпадают под все вышеуказанные характеристики, которые я ранее сообщал, мгм, таких мест прям совсем сложно. Либо м, далеко, дорого, чего-то да. нету. Ну, Да, все в этом ключе. понял. Ну, кстати, а как взаимодействовали с городскими властями? Ну, было ли легко получить парк и согласовать все мероприятия вообще? Ну, с парком, в принципе, прошло относительно без проблем. Ага. Устно-то мы с ними договорились еще в январе-феврале, Мгм. а вот потом, получается, некоторые бюрократические детали, где именно место. Первоначально нам хотели выделить место у Дом Вертнон, но там очень мало места было. Мгм. Зато там была бы электрика, но там тем более открытое место. Мгм. Потом, получается, мы по территории походили, другие места локации поспрашивали, поузнавали, и в конце концов, в конце марта снова вернулись в парк, и давай, говорит, точно будем работать. Мгм. Но там свои тоже, получается, в парке не очень много сотрудников работает, но они очень ответственно работают по субботам, по выходным, и они нас в этом плане достаточно сильно выручили. Мгм. На экране поставили роли, разрешили проводить некоторые мероприятия для рекламы и привлечения. М, Понял. Ну, в этом Спасибо. плане нам еще вот, опять же, да, помог колледж Синергии, который нас выручил призами Ага. и столами. Потому что на М, самом мероприятии столов не должно было быть, и вот мы со всеми вместе искали столы, арендовали, находили, договаривались с грузчиками, грузовыми такси. Ага. Угу. МВД в этом плане нас достаточно тоже сильно выручило. Они очень оперативно рассмотрели наше, получается, заявление, Ага. уведомление о проведении мероприятия. Быстренько, оперативно сообщили, чего не хватает, что надо подкорректировать. Мгм. И сообщили, как надо привести нам в порядок, чтобы соответствовало всем требованиям. И в конце, получается, дали добро. М, Понял. Интересно. Так. А вот это вот, кстати, ну, вот сейчас тут в комментарии. Вот насчет того, что вот какое-то отдельное место, да, вот про 3-5 лет спустя, говорят, полей в сторону Покровска. Куча. Вот в сторону Покровска полей очень много, вот там вот проводить Мы бы с советуют. радостью, но опять же, мы Да, бы с радостью, мы бы и без Хатыни, нам тоже сделали бы. Но опять но... же, придут ли туда люди? Да, далековато довольно-таки сильно. Ага. Да. Так, вот, кстати, ты же проводила анонимный опрос по обратной связи. Вот помогает ли она и вообще как вот ее планируешь использовать? Там приходят ли какие-то интересные отзывы, ну, обратная связь? Ну, во-первых, я благодарен нашим гостям за то, что они вообще заполняют, потому что, признаюсь честно, я сам не так, чтобы активно заполняю всякие разные опросники. Ага. Да, а так мы все, получается, все отзывы внимательно смотрим, очень некоторые близко воспринимаем к сердцу, некоторые, получается, стараемся объективно, но в любом случае мы каждый отзыв рассматриваем, смотрим, получается, Мгм. экстраполируем на наши ситуации, думаем, действительно, в некоторых случаях, получается, люди бывают, хотят того, чего достаточно сложно при наших Ага. ограниченных бюджетах, Ага. средствах, да, при наших ограниченных бюджетах организовать,
достаточно и, так сказать, указывать на самую простую примитивную вещь, которую мы в свое время, получается, просмотрели, проморгали или не заметили. М, Так что наше мероприятие, которое вот до нынешнего уровня дошло, это вот в том числе благодаря отзывам. мгм. Ну да, фидбэки очень важны. А там какое вот самое бредовое, типа нереальное предложение поступало? Типа, может позвать какого-нибудь известного актера, там, типа Гендальфа, там, может быть, еще Орландо Блума, там, для голоса. Нет, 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 и люди наши не настолько фантастичные, несмотря на то, что Ага. ходят в интернет. Там самое сложное это было, чтобы на каждой площадке Мгм. были музыкальные оформления, там, чтобы музыка и украшение было. М, Это достаточно сложно организовать, потому что у нас, опять же, там электричества не было, мы все это время, получается, пользовались генераторами, которые своими деньгами, опять же, нашли и поставили. Это было Ну-ну. очень достаточно сложно организовать. В следующих местах, где будет достаточно электричества, я думаю, мы без проблем это организуем. Мгм. Что еще? Так, ну вот опять же было предложение типа, давайте пригласите гостей, но опять же, я вот думаю, кого именно можно было пригласить, чтобы именно людям было бы это интересно. Чтобы М, не только получается, да, что это был для человека, для узкого круга, и именно для того, чтобы он нес что-то полезное, интересное для именно среднего нашего посетителя. В этом плане, да, Яката Гикфест очень хорошо проводят, у них каждый гость как раз объективно очень много и полезной информации предоставляет. мгм. Понял. Ну, или можно было бы какого-то такого известного человека взять и чтобы он выступил в амплуа фэнтези какого-нибудь. Типа, чтоб разрывал шаблоны, так сказать, своего вот этого обычного вида, там, не знаю, какого-нибудь там, например, Дмитрия Пучкова, Гоблина, чтобы он гоблином вышел там, с тем своим кинжаликом угрожал там, что-нибудь такое. Было бы прикольно, да. И своим голосом он завел бы истории про две сорванные башни, да? Да, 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 Почему бы нет? да. Почему бы Так, нет? ну Как бы. давай вот подходить к концу потихоньку. К последнему вот подойдем. Вот что самое главное, вот ты хотел бы донести до потенциальных гостей, будущих партнеров там и спонсоров вот будущих фестивалей Фэнтези Феста. Так, что можно в этом плане сказать? Так. Ну, я бы сказал о том, что у нас есть перспектива развития. Люди заинтересованные. Это очень важно, получается, опять же, для нашего, именно, опять же, нашего города, нашего региона Мгм. для развития. И Мгм. плюс, опять же, мы очень достаточно быстро развиваемся, если учитывать, что мы вот буквально второй год идем, и мероприятий у нас не так, чтобы очень много было, как у некоторых там раз в квартал, раз в полгода. Да. Поэтому у нас есть чем работать, и, в принципе, глядя на наш, получается, на наш текущий уровень, то мы можем точно предположить, что с каждым годом мы, по крайней мере, будем расти. Мгм. Ну да. Не, ну вообще, ну наглядно показано. В прошлом году, да, вот 100, и сейчас 1000 человек. А что будет в следующем году? 10 тысяч. В этом, ага. Ну, Ну, до этого еще идти, но да, надеемся. да. Так что, да, действительно, как бы только растем, и только лучше становится. Конечно, Ну, ага. да, можно, в принципе, перейти теперь к вопросам от зрителей. Если они есть, может быть, какие-то вопросы были упущены и так далее. Давайте, ага. Давайте, можно писать, ребята. Сейчас будем отбирать и вопросы разбирать. Так. А у тебя вот то интервью, оно как проходило? Типа, ну, не в таком формате, да? Просто как-то... Да. В тот же день, получается, нам написали, получается, ВКонтакте девушка. Мгм. Сказала, что вот из такого-то города. Я такой
попыхах во время мероприятия с перебивающимся интернетом даже не глянул, подумал, что это делает кто-то из местных, и говорит, а вы подойдите, я сейчас все расскажу, покажу. А потом она такая, нет, я из другого города. Я такой, ой, извиняюсь, тогда мероприятие закончится, давайте мы с вами спишемся. Она говорит, хорошо. И где-то вот в 10 часов вечера она написала, говорит, ну что, готовы? А то мне скоро информацию отправлять на публикацию. Так, да? Понял. Угу. Так, Ну, сейчас. в формате, да, вопрос-ответ и прошло. Так. Так. Ну, вот такой вопрос пока что. Какой самый странный костюм вы видели на мероприятии? Или вообще на подобных Странный? мероприятиях? Да. Самый странный костюм. Я даже не знаю, что назвать странным, потому что в той или иной степени любой костюм, любой образ, это вписывается в какие-то там фэндомы, какие-то вселенные и так далее. Так, Ну тогда лучше давай попробуем перефразировать по-другому. Ну какой самый вот интересный, качественный, прикольный костюм вот ты видел на Fantasy Fest? Я вот, например, подметил интересный такой прикольный костюм, который я видел на фотографиях. Это вот Фродо, который нес кольцо вот к вулкану. Да. Да. Очень прикольный. Честно признаюсь, да, там все наши, получается, участники очень здорово подготовили свои костюмы. И некоторые достаточно честно подготовились к их самому выступлению. Опять же, это вот Фродо, которого ты видел, это 2-летний малыш, который как раз участвовал в детском косплее. Гора была, кольцо было, и одежда вся связанная на нем. Помимо этого, получается, как раз у нас был постоянный косплеер, уже который должен, по идее, по личному мнению, уже перейти в профессионал. Это косплеер с ником Дион. Мальчику, получается, сколько? 12 лет, кажется. Но он очень качественно делает свои костюмы. Да, он часто занимает призовые места. Он знает, как себя преподнести к костюму. У него достаточно хорошего, высокого качества. Помимо этого, это у нас, получается, группа анимешников, которые очень действительно, да, не только продумывают свои костюмы, но вообще в общем образы свои выступления, как тебя ведут, и именно образы своих персонажей. Типа прям с хореографией, сюжетом там преподносят свой костюм, да? Да. Поведение, да. Прям, понимаешь, что они не просто какой-то наряд одели, они именно перевоплотились в такого персонажа. Прикольно. Да. Ну и плюс самый интересный костюм, который был, это вот Dark Souls 2 играл? Да, конечно. Помнишь, там был рыцарь Хейда, который, получается, один из элитных мобов, который сидит на локациях обычно в сгорбленной позе. Рыцарь в белых одеждах, полной латной броне. Он такой в темной броне был, да, вот на мероприятии? Нет, это не Арториус, а это именно, да, белый... Нет, это именно в Dark Souls 2, это именно элитные враги, которые потом становятся рядовыми. Рыцарь Хейда. И вот девушка сделала такой костюм, я вообще был поражен качеством, получается, исполнения. Там есть фотки, кстати? Может, фотографии есть? Вот прям сейчас показать. Поищу. Да. И вот у нее как раз действительно, да, очень-очень-очень красивый костюм был. Так, я сейчас пока поищу-ка. Вот, там парный костюм. Я тебе его сейчас в Телеграме скину. Понял, да. Так, сейчас. Это не пластик, это не резина, это действительно металлические доспехи. Да, прикольно. Человек сам заморочился и действительно все это сделал. Он металл прям гнул, да, сидел, он что, типа кузнецом там прям как-то
работает или как? Может, у него что-то спрашивал? Да, ну это девушка, получается, как его студентка, У нее, вроде да. ювелиром. И Ага. она вот, да, и вот она вот в общежитии, получается, как раз сидела и все это готовила. Ничего себе. Мгм. Прикольно. Так. Да, хороший костюмчик. А там же был еще другой вот этот темный рыцарь какой-то. Там у него тоже, да, металлические какие-то там элементы были, костюмы. Нет, там кожаные доспехи были. А. Тоже очень высокого качества. Не, ну вообще вот типа начало вообще было положено, скорее всего, от первого Гикфеста. Прям очень сильный буст косплеерам дало. И сейчас вот в нынешнее время смотрю. Я же типа каждый год слежу за этими гикфестами и тому прочее. Уровень мастерства косплееров прям безумно растет, реально. Они там что такое не делают. А тут прям, ну, взяли и заморочились. Ну, взяла и заморочилась и сделала прям металлический костюм. Вот. Ну, я Доспех. уверен, да, почти на 100%, что если бы не Geekfest, всего этого, в принципе, могло бы и не быть. Мгм. Ну, или если бы даже было, то гораздо позже, и невозможно в таком качестве. Потому Мгм. что организаторы FT Geekfest, они вот прям реально молодцы, которые вот на своем интересе ради людей как раз все это организовали и сделали. И каждый год стараются что-то новенькое сделать, что-то более масштабное и прочее. В этом году, кстати, он 10 августа будет, надо сходить. Да, кстати, надо бы сходить. Что-то у меня была традиция ходить каждый год, но потом она так сошла на нет практически. Работа, да? Да, работа, семья и так далее. Причин много. Ну, собственно, как тебе подкаст? Спасибо, очень интересно. Опять же, в формате обратной связи тоже получается очень сильно, и меня это порадовало, что Мгм. люди интересуются, спрашивают, заходят. Мгм. Опять же, благодаря беседе с тобой мне тоже, получается, некоторые моменты наши вот удалось со стороны взглянуть. Ну да, все-таки рефлексия, она очень важна после таких вот мероприятий. Ну, так, посидеть, поболтать о том, что было и как оно прошло. Ну, да. Рефлексия, она штука такая важная, я считаю. Ну, спасибо, Николай. Да. А, Тебе спасибо, что пригласил. Да. И подкаст, он будет сохранен на Твиче. И еще закину его на YouTube обязательно. А вот Алена Соколова еще говорит: вот спасибо за сказку в серые будни. И успехов и веры в свои силы, Николай. О, Вот. Спасибо. Лучи добра и позитива. Вам Всё. всем тоже, получается. Спасибо большое всем. И тебе в первую Да. очередь. Ага. Все, Всего спасибо. хорошего, ага. Спасибо. Ну, до связи. Успехов в больших связи. следующих фестивалях. И, ну, Спасибо собственно, большое. если что, пиши. Если что, пиши. Обязательно. Ловлю Да. на слове. Угу. Ну все, пока. Ну, вот так вот. Подкаст у нас второй прошел. По-быстренькому вот сделал вот такое вот оформление для подкаста. Думаю, нормально в целом. Ну, как вам понравилось? Я думаю, да, в целом. Я, если что, если захотите послушать этот подкаст на фоне, еще как-нибудь, я его на YouTube-канал обязательно... чтобы ты усадил вас за столы. Да, я сделал, ну, просто времени уже не было. Я думаю, это можно будет легко сделать. То есть, прямо сейчас, например, это попробовать сделать. Что еще? Ну, как вам-то? Нормально? Понравилось все? Все было прикольно? Хорошо? Я думаю, как его... Надо проводить подобные посиделки разговорные почаще. И с разными совершенно людьми. Да. Вот если что, на YouTube-канале имеется другой подкаст, где мы общались с разработчиком игры Харамаран. Кстати, Харамаран, он, наверное, выйдет в этом году, если что. Иногда тихо было слышно собеседника, надо поработать над связью. Ну, что поделать. Наверное, стоит выйти на связь через какой-нибудь сайт и тому прочее. Ну, как бы, это все очень кустарно тут все делает. Конечно же, то дети зайдут, то еще что.
Да, поэтому тут связь как бы так. Но в целом, еще вот как вы главное говорите, что по звуку и так далее. Наверное, еще этот сраный костер трещал жестко очень. Надо было потише его сделать. Так. Ну да. Так. Наверное. Да, сейчас попробуем. Ну да, в общем, давайте я пока что прерву трансляцию для того, чтобы сохранить запись отдельно. И вы могли бы это еще потом включить, послушать и тому прочее. С нами был Николай Баланов, главный организатор по Fantasy Fest'у. Так сказать, в подробностях рассказал, что да как и проходил и там прочее, и какие там тонкости были именно в плане, если ты хочешь организовать подобное мероприятие, то что надо именно выйти на связь с муниципальными там типа вот этими городскими властями, там что вот, мол, проводим, что, мол, вот собираемся провести, там МВДшникам говоришь и так далее. Это да, это все довольно интересно было знать. Ну, мало ли. В будущем, а вдруг, да? А вдруг, ребята, проведем сходку подписчиков где-нибудь там. Где-то там посидим. И придет там человек 2-3. А потом будем сидеть и такие, да, нормально. Да. Ну все. В общем, всем, кто слушал, большое спасибо. И до следующего подкаста. А мы возвращаемся к стриму буквально через минут 15, 10, 5. Быстрый перезапуск. Так, что там пишете? Так, давайте только посередине где-нибудь, а то до Якутска далековато. Да, я бы прошел в настолку поиграть с Миланом и пивка попить. Да, привет, Стафеев. Ну, спасибо. Жаль, ты далеко. Да. Вроде в одной стране живем, да. Но как же мы далеко друг от друга, ребята. Так. Вообще, наверное, стоило бы как-то нарисовать эту таверну отдельно, что ли. Ладно, потом возьмусь рисовать все это дело. Все. Давайте. Всем пока, кто был на Ютубе, кто слушал это. И до встречи, ребята, кто есть на трансляции. Буквально через 5 минут.